Хотела быть врачом. С детства читала справочники фельдшера, энциклопедии медицинские. Но, к сожалению, не я выбирала специальность в университете. У меня техническая специальность. На протяжении 10 лет я достигала высот в сфере IT. И вдруг поняла, что я не могу больше сидеть в офисе. Что не мое это, я хочу пользу людям приносить. Вот тибетская медицина, это то, что мне интересно. Это то, что я всегда хотела. У меня в роду были врачи. Меня бабушка, которая лечила людей травами, очень многому обучала. Мне это интересно, я хочу этим заниматься. Я наконец-таки повернулась лицом к себе. У меня почти такая же ситуация с детства идет, когда тебе говорят, ты будешь бухгалтером, экономистом. А успехи, девчонки, у вас есть уже? Стараемся внедрять своим подопытным кроликам, своим детям правильное питание, правильный образ жизни. Да, есть успехи, конечно, на этом я поприще. расскажу о себе. Меньше расстраиваем учителей. Я уже. начинаю с себя. У меня аллергия была с 5 лет. Я вот всем рассказываю эту историю. Я изменила образ жизни и питания в соответствии с принципами Соварикпа. И год назад у меня ушла аллергия. То есть я ем мед, и я не верю, что я могу есть мед. Я забыла вкус меда за эти годы. Соварикпа мне в этом помогла. Ну, это хорошее достижение, Да. такое серьезное, да. Ну, зачем я пришла? Потому что я работала неврологом, и мне вообще не понравилось. Мне не понравился эффект, который я приносила, ну, так сказать, результат людям. Они все равно болели, я снимала боли, снимала такие острые состояния, но они ко мне всегда возвращались. Ну, или не только ко мне. Вот. И я разочаровалась и ушла из медицины нашей, западной. Год где-то, так сказать, ковырялась, а потом меня пристроили, я опять стала работать. Бесплатно меня отправили учиться на рефлекстерапевта, и впервые я узнала о восточной медицине. Ну и тут вот меня и понесло. И в чем был весь смысл, что мне удавалось простыми там какими-то там точками элементарно реально помогать человеку сразу. То есть ему не надо было сажать печень препаратами и все такое. Ну, вы верите в то, что вы справитесь? Вот нужно изучить материал, то есть это травы, камни, не только растения, там, что вы только там не изучаете, лучше об этом не говорить. Потом нужно понять, как человек существует. При этом есть еще из как 404 болезней, есть как там 101 болезнь, связанная с провокациями, с внешними. Это же серьезно, и выдуманные причины у болезней. Будем честны. Порой кажется, что нам это не под силу. Вот честно, сидишь, читаешь, думаешь, ё-моё, что я теперь делать буду вообще, куда деваться? Потом приходит какое-то сознание, этот материал как-то усваивается, начинаешь его где-то применять в дальнейшем. Идешь дальше, опять думаешь, ё-моё, все, это тупик, дальше уже, куда еще дальше, уже это-то непонятно. Думаешь, нет, надо что-то, ну нет, конечно сложно. Что вас удержало? Ведь многие не справились с получением этой информации. Мы сюда добровольно пришли. То Ну есть не да, родители нам добровольно, выбирали. конечно. Осознанный, да, эту выбор и все, специальность. конечно. Осознанный Мы же выбор, не... мы давно хотели этого, да. Наше желание. Поэтому, наверное, правильно, что вначале тебя заставляют где-то там учиться в каком-то месте, которое тебе не особо нужно, а потом ты уже делаешь совершенно другие выборы. Ну, наверное, было бы хорошо, конечно, если бы ребята пришли к нам лет в 17, я очень хочу. А я думаю, я боюсь, Они что это быстрее единицы, догонят. которые понимают, что они хотят в этом возрасте. Я просто вспоминаю Это себя. если родители им это заложат. В основном родители, конечно. Родители формируют то, куда ты идешь изначально. Да. Очень сложно определиться с выбором, когда тебе 17 лет, когда ты закончил школу, только это, ну, Оль, это знаешь, просто я вообще своим это родителям нереально. говорила, кем я хочу Я тоже быть. говорила, что я хочу быть А в врачом. итоге мне сказали, тоже. а мы не врачи, мы тебе в этом не поможем, Ну, у меня то же поступай самое на техническую практически. Да, специальность. да. Мне сказали, а нет, мне папа так сказал, говорю, ну хотя бы ветеринаром, ну дайте хотя бы ветеринаром быть. Папа сказал, ах, ветеринаром? Тогда вот тебе свиньи будут. Твоя дорога Не, ну свиньи я-то- в колхозе. Я-то И кастрация в свиней. МЧС это я отработала все равно. Ну, я считаю, что произошло то, что произошло, так сказать, нашествие и так далее. Они сумели сохранить при всех трудностях эти традиции. Они передаются и сохраняются, передаются до сих пор. У нас, конечно, к сожалению, это прервалась линия. Поэтому мы пришли так поздно в это все. Но ничего, но зато мы пионеры. Даже в таком возрасте интересно. Мы пионеры, а уже следующее поколение, я уверен, будет и в 17, и все как положено. Все восстановится. А что удерживало? Удерживало, конечно же, интерес. Мы видели рациональное зерно.